Всем привет! Вы на канале Долики-Лолики, и сегодня я вам покажу, как сделать вот такой камин для куколок своими руками. Нам понадобится бумага белого цвета, клей и пластилин вот таких цветов. Берем простой карандаш и рисуем вот такую схему. Вырезаем. Теперь сгибаем по линиям. Так сгибаем каждую сторону. Наш камин почти готов. Берем клей и склеиваем. Теперь из коричневого пластилина лепим бортики камина. Теперь нужно слепить огонь. Вставляем его внутрь камина. При желании можно слепить украшения для камина. Наш камин готов. Теперь ваша куколка точно не замерзнет зимой. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и смотрите новые видео. Всем пока-пока!